Добро пожаловать на наш YouTube канал Uznайте. В данном видео мы с вами рассмотрим, как пользоваться будильником с помощью приложения Bluesound PULSE M. Для этого зайдем в приложение Bluesounds и в правом верхнем углу выберем шестеренку. И после этого выберем пункт будильник. Тут можем создать свой будильник, настроить громкость данного будильника, плавное усиление, повторять, не повторять, и мелодию. Можем также выбрать, можем ее также выбрать через Spotify или через другие, через радио или через тюнер. Большое спасибо за просмотр данного видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч.